с вами Алена Блэк, и сегодня на моем канале вопрос-ответ. Ой, какой вопрос-ответ? Летний тег. Летний тег. Лето на дворе. Ну, конечно, через месяц кончается. Ну, да ладно. Все равно, сегодня, сегодняшняя тема нашего видео – летний тег. Итак, первый вопрос. Любишь лето? Я люблю лето. Это мое самое любимое время года. Второй вопрос. Любимый напиток лета? Мой любимый напиток, не важно, главное со льдом. Третий вопрос. Почему любишь лето? Я люблю лето, потому что можно подольше погулять на улице, э -э походить на речку и наслаждаться ну, жарой. Четвертый вопрос. Ты, с чем ассоциируется лето? Лето ассоциируется с жарой, речкой и всякой этой летней суетой, жарой. Лето солнце. Пятый вопрос что всего часто ешь летом? Часто всего я ем летом это мороженое, летом это просто еда богов. Шестой вопрос, последний вопрос как часто проводишь время на улице каждый день. Я думаю, что это неправильно сидеть э, за компьютерами есть летом. Это неправильно зимой я могу это сделать, но летом но-но-но. No, no, no. это было все. Надеюсь, вам понравилось это видео. Ставьте ваши пушистые пальцы вверх. Подписывайтесь на канал. И всем пока. С вами была Алена Блейк.